Брателло, подойди-ка, у меня деловое предложение. Судьба. Давай, дождем его! В бою! Противник! Thank you.
I'll not.
Без карты уже по ней где хочешь могло. Понял.
Тару. Привет, привет! Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Это что ни говори, не за хабаром. Иди своей дорогой, сталкер. И понять ее хочет. Проходи, не задерживайся. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. Эх, чёрт. Охота мне за хомором сегодня плестись. Что собак не режет. Сейчас бы дома оказаться. И все в гамаче стариков знаю. Да с книжкой толковой. Блин. И как меня угораздило. Да. Вот ведь как грустно все выходит. А все-таки накоплю я на свой домик. Блин. Чтобы речки. Не учатся ничему и некоторые, и учиться не хотят. И не радиации. Кина американского насмотрелись, или крышу срывать от жарости. Новичков про аномалии, что собак не резал. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Стариков, пока кишки по веткам не разбросали. Блин. Эх, чёрт. Нет, от судьбы как точно никуда нравится. Не скроешься. Что на роду написано, так оно и будет. Эх, чёрт. А колбасу и батоны нынче хреновые стали делать. Эх, чёрт. И что же новый держатель такой? Пить как охота. Правду о нём глоток сейчас помог. Холодного. Да чтоб в нос шибал. И как меня угораздило. Пить как охота. Квасов сейчас холодного. Блин, если б кто помог. Да чтоб в нос шибал. Пить как охота. Эх, квасов чёрт. Сейчас холодного. Да чтоб в нос шибал. Ничего, нормалёк. Эх, и чёрт. Никого на горизонте. Не зря же я тут вон сколько вот неба и ладушки. И я, вот и друганы хорошо. Мои. А колбасу и батоны нынче хреновые стали делать. Кусок бы мяса такой. Как меня угораздило. Здоровый, чтоб прям свертело. Звучащий, сочный. Да. Вот ведь как грустно все выходит. Вот дерьмо-то, а?
День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Колбасу и батон прорвемся. Новые стары делать. Эх, черт. Опять сапожище хреновые подсунули. Что у них совсем совести нет у этих? За неделю подошве готык. Кусок бы мяса такой. Пожрать бы чего здоровый, хорошего. Чтоб прям свертела. Скворчащий, сочный. Ах, неохота мне за хабаром сегодня плестись. Сейчас бы дома оказаться. В гамачке. Да с книжкой толковой. Музыкант из тебя еще тот. Кончаю уже. Нельзя так.
Кореш, не шмаляй в меня! Пацаны! Дыранули меня, пацаны! Кореш, не шмаляй в меня! Мужик, не стреляй! Пацаны!
домой хочу. Домой. Зона проклятая. Твари. Все дыры нами затыкают. Ненавижу. Домой хочу. Домой.
пацаны! На, козлина! Не шмаляй! Ай, бля! Лежишь, падла? Правильно, собаки собачьи смерть. Thank you.
Иди своей дорогой, сталкер. И никого на горизонте. Стоять! Территория для чужих закрыта. Отдохнуть. Место, где можно хорошо выпить и поговорить. Место, где... Внимание! Если вы ищете место, где можно перекусить и отдохнуть. Место, где можно... Стоять! Выпить мужикам на территорию вход закрыт. Я вот думаю, может эти уродцы инопланетные на месте радара поставили более какое-то свое защиту.
Ищутся добровольцы для выполнения опасных, но хорошо оплачиваемых заданий. Заинтересованным подходи в бар. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Проходи, не задерживайся. Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное. День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои. Прорвемся. Кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям с вертела. Скорчащий, сочный. Не тот уже хабар пошел. Не тот. Неужто завязывать пора? Блин, если б кто помог. Как меня угораздило. И никого на горизонте. Вот и ладушки. Вот и хорошо. Эх, черт. Как меня угораздило. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься. Нет, от судьбы что на роду написано, никуда не скроешься. Так оно и будет. Что на роду написано, так оно и будет. Опять сапожищи хреновые подсунули. Блин. Что у них, совсем совести нету. Ничего, у них? Нормалек. За неделю подошвы гоплык. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвемся. Неохота мне за хабаром сегодня. Сейчас бы дома оказаться, в гамачке. Эх, чё? Жив ещё? Ну, чё? Отлично. Блин.
ничего, нормально. Эх, дама такая, прорвёмся. Если кто помог. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. И я, и друганы мои прорвёмся. Четыре таких похода, как вчера. Да если б ещё хабар не хуже. Вот и всё. Грустно. Завязывай с зоной нахрен. Фух.